Two, three, four. Так, сегодня 25 травня, мая, значит, 25 мая, я закончил садить последние черенки из холодильника, которые предназначались для прививок, но они уже прививки поделал, это я сегодня последние, да, остатки роскоши, как говорится, высадил. Ну и могу сказать, что те, что я садил 10 мая, могу вам показать примерно, вот они, они начинают уже, как говорится, цепляться. Маленькие цепляться за землю, есть корневая. Ну, конечно, ждать еще надо до конца октября, чтобы был что-то был результат. Как говорят, цыплят по осени считает. Ну единственное, что я могу сказать, и мне радует то, что э, я посадил не так поздно, не так рано, потому что сильно рано в холодной земле я стараюсь не садить вообще-то. Стараюсь только в теплую. И под пленку я в этом году посадил под черную пленку. Вот она. То есть получается, пробиваешь, э, пробиваешь пленку, ставишь черенок без корней. Обработанный специальным раствором который очень хорошо помогает быстрому на восьмой девятый день явно ключеваторы они показали результат то есть начали пробиваться корневая но я не стал ждать корней потому что это бесполезно потому что обломается они все равно а новые тяжело потом отрастает надо сразу садить без корней только начали появляться сразу же в землю в теплую в теплую землю и будет результат если садить холодную в марте, в апреле, где-то в начале апреля, тоже может быть, но это риск. Они могут и вымокнуть, могут, ну, всякое бывает. Я, например, уже испытал, уже не первый день, как говорится, с этим работаю. Вот. Ну, даст бог день, даст Бог пищу. Как говорится, доживем до осени. Если все будет. В том году у меня на этой площадке стояла вода по колено после взрыва дамбы. Так что тут все, что было, вымокло полностью. Чтобы они были перевернулись, трижды в гробу их нет, и родственники, и они вместе с ними, козлы. Ну ладно, короче, ближе к теме. Наш будем ждать. Это у меня вот я открыл, укрывал немножко пленкой. после теплицы у меня долма, это брунсики далматик. Ну они уже отбили пошли в рост, так что будем ждать, тоже будем ждать какой-то результат. Вот теплицы у меня хорошо принялись я смотрел сейчас я гляну сейчас зайду посмотрю покажу то есть там хорошо прививка пошла я сделал тут партию прививок на брунсвике на долматик своих новых сортов ну как новых относительно новые там ред израиль там голубой гигант ну и тогда там -то много 40 сортов но ну, я из них десяток хороших выбрал 10, 10 12 сортов и мне с Греции парень выслал, наш одессит. Он там работает, короче, не знаю, как это получилось, но работает и передал мне черенки. И я их тоже кинул на прививку. Ну, они уже вот, вот сейчас я покажу. Как, что с него выйдет дальше, я не знаю, буду испытывать. Он назвал его Лопух, Греция. Ну, Лопух, Лопух, хоть будет. Он не знает, он наломал, наломал, наверное, где-то там же они растут, как у нас дереза. Я так, я так понимаю, не знаю, я там не видел, спорить не буду. Ну, а это цветет у меня красивым цветом гранат. Ну, ну цветет, да и цветет. В том году тоже были цвет был, и ягоды были. Вот они вяжутся как бы. Ну, пчел только нет у меня в теплице, вот это плохо. Ну, а там дальше посмотрим. Ну, и все. На днях собираюсь ехать до Степана Михайловича. А я заеду до него в гости. Посмотрю, что там хорошего. Ну, все. Будь здоровы пока. Еще тему эту. Значит, я среди своего инжира вот разместил в этом году. Мне выслал Володя и Ира Сад Чередниченко, их ролик называют, это, YouTube называется, они меня выслали инди... э, хурму. Но я не стал рисковать, не стал садить их сразу в открытый грунт, уже что я не знаю, как они примутся, не примутся. Но некоторые принялись, а... не некоторые, а большинство принялось. У него хорошие саженцы. А ну, пара там, пара что-то замё... замерли. А так, в общем-то, они держатся. Вот. А вот парочка, что-то у меня тут задеревенело, так они не пошли, вот они. Ну, не пошли, да и не пошли, бывает. Вот прививка, привил я до, нормально пошла. То есть, грубо говоря, работать с хурмой, конечно, сложнее, чем с инжиром, потому что хурма все-таки капризная. Это я так, я так думаю, там Бог его знает. Вот здесь у меня прививка тоже. Я прямо на старом корне сажаю черенки. Вон Сан-Педро черный, к примеру. И они меня будут давать. И плоды даже дадут в этом году. Посмотрим, как они покажут. Вот такие дела. Значит, я съемку делаю в город Николаев. Зовут у меня Анатолий. Все, будьте здоровы. Это еще раз покажу вот. Вот прививки. Я знаю, что прививки на старый корень, когда делаешь, они хорошо пристают. Хорошо, и потом еще даже вот, смотри, даже ягоду дали. Ну это вообще прививка. Ну почему? Потому что у него это было черенок срезанный с самого четвертого порядка, или третьего, или четвертого порядка уже плодоносный. Он вместо листьев дает, дал ягоду. Ну дал, да и дал. Ну что, что теперь скажу? Ну все, пока, пока. Выключаем. One, two, three, four.